очень много пенсионеров в Донецке, и многие оформились на Украину, ездят, получают пенсию. Но я не ездила, я не оформляла, потому что мне куда ее дети, ее собака не пропустят в автобусе. Я боялась. Я боялась, что мне там где-то и заберут собаку, и... а тут оставить не на кого общежитие. Я уже на полу посплю, ничего страшного, это что мебель, ничем не сюда. крыша была над головой у меня. На прием до Мартынова не попадешь, до а? в горисполком, и то не попадешь. Пишет заместитель, э, это не мне писали, а вот соседка моя ходила, я тоже хочу пойти, что он мне напишет. Пишет, что вы вас кормят в столовой, вот там общежитие, там и живите до конца дней своих. Они нас за людей не считают. Я вам честно Она боится, да, она боится этих выстрелов, боится всего. В 2014 году вот, он поехал на туда, где аэропорт, в ту сторону. Позвонили, что дочь его не отвечает по телефону. Он у меня был инвалид, без ноги первой группы. Он... Ну, он говорит, я говорю, куда ты едешь? Так, да, кому я нужен, говорит, на этом, на мосту. то меня стрелять будет? Его убили. На мосту его застрелили, ему уже в 2014 году. Там же была перестрелка. Откуда мы знаем, кто его там мог? Ну, так, так. Или те, или те, мы не знаем. Да, да, есть, у меня да. сын есть, но он в России. Он недавно уехал в Россию. Он недавно уехал, три месяца назад как уехал. Он сейчас там без работы. Здесь в общежитии кормят питание а -а -а. в обед, утром и вечером. Но я мне сахар, я не могу. У меня изжога начинается. Я, я, если я пойду раз в неделю, то хорошо. Я умираю потом после их не столовой. Пенсию я только с сентября месяца я с сентября месяца я пенсию по апрель не получала ни рубля. Нам только дали в декабре тысячу гривен как помощь. Дали всем давали мне дали тысячу гривен за ну на лекарства мне надо да, да, рублей ну 700-800 мне надо на лекарства. Мне надо, потому что она очень дорогое, и вот, что, ну, там 10 таблеток, что там 10 таблеток. На, на 5 дней одна упаковка идет. С Киева привезли знакомые. 150 гривен я отдавала за пачечку диабетон. Я туда не приходила, потому что туда не, не доступишься. Туда, туда не допи, запишешься к нему. Люди ходят, не могут никак попасть к нему. Ага. Не, не могут. Люди сколько ходят его-то нет, а там могут принимать другие, кроме него другие принимают. А я бы хотела лично Захарченко. И с чайком попьем сейчас. Мотя, не ругайся.